Мэр поручил полностью подготовить город к отопительному сезону. Многоквартирными домами занимаются коммунальные службы. Владельцам частных домов приходится решать задачу самостоятельно. Любой котел и любая техника имеет износ. Своевременный осмотр помогает оценить его состояние, протестировать, если есть какие-то дефекты, вовремя их устранить. Это даст вам уверенность, что котел нормально отработает всю зиму. Я живу в частном доме, и ежегодно мой котел обслуживает компания «Академия мастеров». При последнем обслуживании было решено его менять. Мне предложили котел марки Buderus. Он доступен по цене, легок в обслуживании и ремонте. На эти котлы запчасти всегда в наличии и по доступной цене. Это даст вам уверенность, что котел прослужит всю зиму. Компания «Академия мастеров» занимается монтажом и сервисным обслуживанием котлов, имеет необходимые допуски и сертификаты и работает по Перми и Пермскому краю. В случае поломки приезжают в день звонка и сразу устраняют неисправность. Мастера проконсультируют вас по любому вопросу. Звоните, телефоны вы видите на экране.